Привет, друзья! Сегодня у нас будет очень интересный хлебный эксперимент. Я готовлю фокаччу со стопроцентной гидратацией теста. Я много раз смотрела, как такую фокаччу делают итальянцы, и каждый раз думала, ну все, я тоже должна это повторить. И вот настал этот день. Поехали! В чашу миксера добавляем живые дрожжи 5 граммов, белый сахар 15 граммов и холодную воду 150 миллилитров. Хорошо все перемешиваем, чтобы дрожжи полностью растворились и не остались комочков. Теперь нам нужно добавить муку. И тут сразу хочу объяснить, что означает стопроцентная гидратация теста. Это когда соотношение вода и мука у нас одинаковое количество. То есть, если мы уже взяли 150 мл воды, значит нам нужно добавить 150 граммов муки. И да, такое вид теста получается очень влажным, липким, и сразу может даже показаться, что что-то пошло не так. Но в никаком случае мы не паникуем. Для такой вид теста это нормально. Также для такой вида выпечки, как фокачча, чиабатта и похожего хлеба, очень важно брать сильную муку. Лучше всего, если это мука со силой W300 и выше. И теперь добавляем муку в смесительный стакан. Чем у вас выше сила, тем лучше будет удерживать тесто углекислый газ, который образуется во время брожения. А это означает, что у нас получится та самая красивая, воздушная и пористая текстура. Также нам нужно обратить внимание на содержание белка в муке. Лучше всего, чтобы мука имела 13% белка, а вообще лучше между 14 и 15%. Сегодня моя мука W350 и содержание протеина 15%. Теперь пора добавлять соль. Обычно ее добавляют в количестве 2-3% от общего веса муки. Теперь запускаем наш миксер и начинаем замешивать тесто. Так как тесто у нас очень влажное, ему нужно время. Замешивать будем до тех пор, пока не начнет развиваться клейковина. И как это понять? В самом начале, если поднять круг миксера, тесто будет просто стыкать и рваться очень быстро. Оно еще совсем не держит форму. Но постепенно, по мере замеса, тесто становится более эластичным, тянется и уже не рвется сразу, когда поднимаем крюк. Когда тесто стало эластичным, добавляем оливковое масло. У меня это примерно 20 мл. Масло добавляем в конце, чтобы сначала хорошо развилась клейковина, а уже потом тесто стало более нежным и ароматным за счет него. У меня замес теста занял около 40-45 минут. Да, ребята, это не очень быстрый процесс, тем более я раньше это делала вручном, а сейчас у меня есть такой помощник. Теперь нам нужно с помощью вот такая шпателька скребнуть все остатки теста от мисочки, и нам нужно его оставить где-то на минут 20, чтобы оно отдохнуло. После того, когда пройдет 20 минут, мы будем делать растягивание, чтобы укрепить клейковинную сетку. И нам такие подходы понадобятся где-то 2-3 раза, а лучше всего 4. Ребята, наше тесто уже полностью готовое, мы сделали 3 разминания. Теперь нам нужно его отправить во форму, где мы будем его выпекать. Форму нам нужно смазать оливковым маслом достаточно хорошо. Не нужно его щадить, вот это оливковое масло. И теперь отправляем наше тесто. Боже, какое оно классное. Это нечто, ребята. Я никогда не делала стопроцентная гидратация, но это класс. Оно так тянется. Так, все это мы сделали. Теперь чуть-чуть его вот так растягиваем, совсем очень чуть-чуть и очень деликатно. И нам нужно его оставить где-то на минут 20-30, чтобы оно начало бродить и образовываться углекислый газ в наше тесто. И обязательно нам нужно его накрыть, чтобы случайно не засохло. Когда фокачча уже начала бродить и увеличиваться в объеме, нужно придать ей характерную форму. Для этого хорошо смазываем руки маслом и аккуратно начинаем проходиться пальцами по всей поверхности теста, не нажимая все время в одном месте, а распределяя движение по всей поверхности.
Постепенно вы увидите, как появляются маленькие пузырьки на поверхности и образуется тот самый красивый рельеф с ямочками, характерный для фокаччо. Противень отправляем в предварительно нагретую духовку до 180 градусов где-то минут на 25-30. Конечно, ребята, все зависит от вашей духовки. Ребята, наша фокаччо с стопроцентной гидратацией теста получилась очень вкусной и очень мягкая. Конечно, она очень отличается, чем фокаччо, который имеет 7 или 75% гидратация теста, потому что это менее хрустка и более мягкая. А вот то, которое мы делали ранее, она более хрустящая, ну и, конечно же, структура совершенно отличается. И не забываем о том, что это без долгой ферментации. Я всего лишь где-то час его настаивала, поэтому меня очень сильно радует результат. Если вам понравился сегодняшний ролик, то обязательно ставьте лайки, подпишитесь на наш канал и до новых вкусных встреч, ребят. Пока!